совет городской совет поехать э, к сельскому голове там где вы потенциально планировали что-то сделать и начинать оттуда людям рассказывать ну то что сегодня начинается делать и мы сказали я готов сегодня говорю, быть сегодня говорю, посредником между мной вами и громадой но вы поймите правильно меня избрали люди меня не избрала партия регионов меня избрала громада и для меня сегодня мнение громады, оно превыше сегодня всех партийных и других вопросов. И решать, говорю, о том, добывать газ или нет, должны решать люди, а не кто-то должен сверху. Поэтому сегодня пусть она с опозданием, но эта работа начинает проводиться. Но я вам скажу больше, он мне сказал, уважаемый господин депутат, я вам скажу так, а с чего вы взяли, что в Изюмском районе будет добываться сланцевый газ? По крайней мере, в наших планах на 2013, 2014 год и, наверное, 2015 нет вообще в плане Юнского района. Откуда вы это все взяли? И вот я сегодня вам пришел и говорю, надо сегодня, знаете, умело готоват и не умело подават. Я понимаю, что это проблема сегодня, но я сказал и вам сегодня, что если сегодня будет принято решение, что против воли изюмской громады. Я свой мандат депутатский положу завтра и уйду с этого парламента.